Що потрібно для того, щоб взяти фейкові відео у 2016 році? Не так уже й багато. Ну, наприклад, таке. Але наступний командир полку, Андрій Дяченко, зробив вигляд, що командування не в курсі, що відбувається. Саме тому ми прийняли... Давайте проведемо експеримент. Для цього нам потрібно 5-6 молодих хлопців, дати їм автомати Калашникова. У нашому випадку вони справжні можна іграшкові. Одягнути їх більш-менш однакову форму. Ну, можна не однакову, оскільки ми будемо грати роль полченців. Повесить на стену Гончірку ДНР и зачитать текст любого из мест. Что мы сейчас и сделаем? Богом храним, а Мы коренные жители Новороссии, граждане Донецкой Народной Республики, бойцы батальонов Спарта и Сомали. Мы хотим обратиться к общественности, чтобы она знала правду. А правда в том, что наше руководство перестало платить нам жалования и нам не за что кормить наши семьи которые остались в Волгограде, Рязани, Таганроге. Наше руководство запрещает нам мародерить, мотивирует это тем, что уже нечего. И мы обращаемся к тебе, Захарченко. Если за месяц-два эта ситуация не изменится, то с началом летнего сезона мы уедем на заработки в Польшу собирать клубнику. Слава Новороссии! Кадыров, патриот России!